варианты монтажа гигиенического душа. Если у нас не привезена плитка на объект и не сделана короба, и здесь планируется полка, мы всегда крепим вот таким образом гигиенический душ на болты, специальные сантехнические планки, чтобы его можно было отрегулировать в зависимости от толщины плитки, высоты и всего остального. Зачастую их оставляют просто болтаться, потом не пойми как крепят. У нас же это все крепится надежно, качественно. Спасибо нашим сантехникам.